Всем привет, с вами снова я, Опера, и сегодня я покажу вам вот такой вот замечательный камин. Ну вот, это все такое большое, но если это все сделать в стене, то будет нормально. Я это все приукрасил как-то картинами, благодаря моему паку. Нажимаю на одну кнопку, загорается, нажимаю на другую, все это потухает. Итак, как же это строится? Там вот домик какой-то. Сейчас я все покажу, расскажу. Для начала ставим... для этого нам понадобится еще... Я забыл. Для начала ставим 2 раздатчика. Ставим здесь блоки. Вот так вот. Потом проводим редстоун. Ставим кнопочку. Затем здесь прорываем яму в 2 блока глубиной. Ставим липкие поршни. Адский камень. Затем надо будет сделать такую яму тут. Ну, чтобы к поршням велось это все. Затем поставить здесь 2 питера. Поставить красную пыль. Провести ее. Поставить здесь блоки. Поставить сюда вот так вот. Затем поставить здесь вот так вот блок. Это я не буду ничего сейчас украшать. Как там. Теперь нужно взять 2 зажигалки. 1 зажигалка. 2 зажигалка. Поставить сюда зажигалки. И все это протестим. Зажигаем. Я сюда кнопочку не поставил. И да, все правильно. Вот такая вот красивая, удобная печка. Если ее сделать в стене, будет очень классно выглядеть. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Если понравилась декорация. Всем спасибо. Всем пока.